Ребят, снова всем здравствуйте. Сегодня у нас Kia Ceed, дизеление, небольшой расход масла. Клиент говорит, что прорыв газа было и небольшое количество масла было в растительном бачке. Но я в это, конечно, не верю, потому что я смотрю, он там чистый. Возможно, что-то добавляли не то. Именно в антифриз путали с маслом. Бывают и такие случаи к нам приезжали, потому что если бы погнало масло, оно погнало бы. И шланги были бы все мягкие, а тут все нормально. В общем-то, свистит выжимной, слышу, пробег у нас 240 тысяч по одометру. Сейчас будем разбирать, дефектовать, что в каком состоянии, составлять список работ, запчастей, согласовывать и восстанавливать. Ребят, ну что, разбираем автомобиль. Так, защелочки, все целое, слава богу. Шланги также целые остались. Мотор внутри довольно-таки чистый, крышка передняя. Что такое у нас? Смотрим на башмаке. Герметик, что ли? Да, герметик. А на вид было похоже, что передняя крышка не снималась. То есть на помпе видно, да, светлый герметик. А здесь везде уже темный идет. Такое только заводское исполнение. Но при этом башмак весь в герметике. Цепь старого образца стоит, и она подвытянута. Поэтому комплект ГРМ будем ставить новый. Так, ну что, сейчас убираем распредвалы, ГБЦ, смотрим на цилиндры, что у нас там. Ну, там, понятно, будет выработка, потому что дизелем довольно-таки хорошо. Ребят, ГБЦ мы сняли. Что мы тут видим? Ну, как и предполагалось, абсолютно лысые цилиндры. Вон зеркало, идеальное отражение. Никакого хона нет вообще. Все, износ. Износ по цилиндрам. Во всех полностью. Вот такая вот картина маслом у нас. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыш, что у нас происходит. Там распределы, в принципе, живые. Как-то так. Продолжаем работу. Ребята, что, разобрали полностью мотор. Маленечко его отшоркали, помыли в мойке. Все это дело. Ну, по цилиндрам, как я и говорил, уже показывал, лысая. Все здесь смотреть тут, как говорится, ничего. Колено в размере. Все это дело, но вот по вкладышам. Особенно у нас вот такая шейка. Четвертая шейка. Вот так это все дело выглядит. И коренные шатунные вкладыши у нас под замену идут. Сами поршня. Колечки чистые, ребят. На удивление, расфасовки здесь не было, но кольца чистейшие. Видно, да? Сейчас разберем головку, посмотрим на нее, что у нас там. Разберем насос, посмотрим на него, что у нас там. И уже будем согласовывать запчасти с клиентом, восстанавливать двигатель. В принципе, ничего страшного здесь, слава богу, нет. Все-таки в него не лазили, это самое главное. Это радует. Почему герметик на башмаке, я не знаю. Первый раз такой вижу. Вроде завод, но герметик присутствует. На этом пока заканчиваем съемку. Ребята, снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас седа. Блок отмыт, блок загильзован, свежий красивый хон. Вот он у нас. Поршня лежат новые, разложены. Они разные по наполнению, кольца проверили уже. Зазоры в замках, все в норме. Один шатун под замену у нас ушел, потому что его вытянуло по вертикали 4 сотки в одну сторону, по диагонали 12 соток в другую, 1,5. Естественно, этот шатун пришел в негодность, его выкидываем, ставим новый, третий цилиндр. Это у нас получается. Бугеля отмыли, сейчас будем заниматься подбором вкладыша. Шатунные, вот они у нас лежат. Промеряли их, самые полные синие. И коренные сейчас будем подбирать. 3 сотки нас интересуют. По поршням 4 сотки зазор. Полуподдон также отмытые лежат. В принципе, все. Больше никаких нюансов нет. Слава богу, работаем по сборке. Так, ребят, ну что, блок мы собрали полностью. Сальник новый, 2 колечка новых, прокладка новая. Все вращается как надо. Одной рукой. Нигде ничего, никаких царапин. Свежий красивый хон и маслица. Сейчас снимаем с гуся, ставим механику сцепления и монтируем все это дело на автомобиль. По зазорам все идеально. 3 сотки ровно корень и что-то нахуй 4-4,5 соток. В общем, как-то так, без нюансов. Продолжаем работу, монтируем блок в автомобиль. Ребята, ну что, блок поставили в автомобиль. Здесь маленько продули, промыли, было очень много грязи. Трубку поставили, защитный кожух также стоит. Первый, четвертый вывели вверху. Поверхность обезжирили, обезжирим, еще не обезжирили, обезжирим. И болты продуты примойки, в принципе, все. Головка у нас полностью делалась. Шарошилась, фаски снималась, после этого протиралась. Клапана, естественно, все в станке проходили, прочищали. Сама по себе она ровная, фреза не потребовалась, поэтому старую прокладку убрали. Обезжирили болты мобиловской смазкой. Промазываем хорошо.
Обезжириваем, ребята, обычным растворителем вот эти вот слабые места, промазываем герметиком и начинаем монтаж ГБЦ на автомобиль. В принципе, все идет по плану, работаем дальше. Ребята, что, ГБЦ протянули, правую сторону собрали, по зазорам еще раз пробежались, все в норме, установили новый комплект ГРМ, сейчас ставим насос, клапанная крышка и навесное по форсункам, ребят. Крепление, фиксаторы форсунок, на самих форсунках собачки съедены, то есть они практически фишки не держатся. По идее, по-хорошему, без колхоза форсунки надо менять. То есть им хана. Видать, очень часто снимали, ставили, и как следствие сами собачки стерла. Вот такие вот дела. Так, ну что, сейчас ставим насос, клапанная крышка и навесное. Будем машину запускать, я думаю, меньше часа нам потребуется для этих делов. Шланг не надеваем, потому как сначала будем заливать антифриз через сюда, а потом уже через туда. Продолжаем работу. Ребят, ну что, мотор мы полностью собрали, масло, антифриз залили, дроссель помыли. Воздушный новый, тоже грязнущий был, мама не горюй. Антифриза больше уровня прокачает, уйдет. Все это дело здесь затянуто. В общем-то, ничего нового, все как обычно. Клиент, кстати, масло привез 5,40 сюда, 5,40 лить не надо. 5,30 максимум, 5,20, 5,30 на зиму нулевка, 95-й бензин, чистота радиатора, все у вас будет нормально. Одна заливка паленого масла убить может мотор в легкую. Бывало такое, что вместо масла людям продавали промывочное. Люди заливали, естественно, 100 километров, мотор колом встает. То же самое и заправка. Крайний случай, это у нас был Спортеж, человек заправил бензина, проехал там не совсем немного, у него клапана начали залипать, и оторвало клапан, расхреначило все. То есть вот такие вот моменты встречаются. Заливать где подешевле не надо вообще. Брендовые, только брендовые заправки, ребята, на масле и на бензине экономить нельзя. То же самое на фильтрах, только хорошие фильтра, либо оригинал, либо МАН. Ремонт у нас вышел там в районе 150 тысяч за все, все под ключ, за все материалы, работы и так далее. То есть машину загнали, машину забрали. Давайте будем запускать и посмотрим, как она у нас это работает. Чудо инженерной мысли, скорее. Сцепление минимум было клиентом, правда стоит люнкс, ну как есть. Давление есть, аккумулятор есть, пробуем. Так, давление пошло. Работает ровненько, работает тихо. Ну что, сейчас греем до рабочей температуры 90 градусов, прогазовываем. Так. Угу, сцепление есть, тут еще коврики или что-то такое. Коврик, ага. Вот эти вот коврики, это, конечно, вещь хорошая, но постоянно упирается в педаль толстенная. Греем до рабочей температуры, смотрим все, чтобы все было сухо. Ставим, а защиты, кстати, не было. И, в принципе, тогда получается, машину можно выдавать. 238 пробег, 9-й год. Слушаем и заканчиваем. Опа. Работает ровненько, работает тихо. Красота. На этом заканчиваем серию. До новых встреч, до свидания.